Лечим курочек, берем соду пищевую, пол чайной ложечки, заливаем все это дело кипяточком. Растворяем, добавляем холодной водички, чтобы было не так горячо. Берем шприц, набираем растворенную соду, берем курочку, держим ее коленкой, и они вот так, когда они сильно больные, они даже не сопротивляются. Это уже выздоровело, уже начала жрать. Набираем еще воды с содой. Все. Вот так я их отпаиваю. Очень эффективно и полезно. Они в основном болеют от паразитов и от всяких глистов. А сода их всех выгоняет, и они выздоравливают в течение 1-2 дней. Пиши.